Я во все глаза смотрел на это необычайное явление. Не забудьте, я находился за тысячи миль от человеческого жилья. А между тем ничуть не похоже было, чтобы этот малыш заблудился, или до смерти устал, или напуган, или умирает от голода и жажды. По его виду никак нельзя было сказать, что это ребенок, потерявшийся в необитаемой пустыне, вдалеке от всякого жилья. Цветы слабые и простодушные, и они стараются придать себе храбрости. Они думают, если у них шипы, их все боятся. И маленький принц не сводил глаз с крохотного ростка, не похожего на все остальные ростки и былинки. Вдруг это какая-нибудь новая разновидность баобаба, но кустик быстро перестал тянуться ввысь, и на нем появился бутон. Маленький принц никогда еще не видал таких огромных бутонов и предчувствовал, что увидит чудо. И вот, наконец, однажды утром, едва взошло солнце, лепестки раскрылись. И красавица, которая столько трудов положила, готовясь к этой минуте, сказала, позевывая: «Ах, я на силу проснулась. Прошу извинить, я еще совсем растрепанная». Как вы прекрасны. Да, правда? И заметьте, я родилась вместе с солнцем. Маленький принц, конечно, догадался, что удивительная гостья не страдает избытком скромности. У нее было 4 шипа, и однажды она сказала ему: Пусть приходят тигры, не боюсь я их когтей. На моей планете тигры не водятся. И потом тигры не едят траву. Я не дрова. Простите меня. Нет, тигры мне не страшны, но я ужасно боюсь сквозняков. У вас нет ширмы? Растение, а боится сквозняков. Очень странно. Какой трудный характер у этого цветка. Когда настанет вечер, накройте меня колпаком. У вас тут слишком холодно. Очень неуютная планета. Там, откуда я прибыла? Она не договорила, ведь ее занесло сюда, когда она была еще зернышком. Она ничего не могла знать о других мирах. Глупо лгать, когда тебя так легко уличить. Красавица смутилась, потом кашлянула раз-другой, чтобы маленький принц почувствовал, как он перед ней виноват. За этими жалкими хитростями и уловками я должен был угадать нежность. Цветы так непоследовательны. Но я был слишком молод. Я еще не умел любить. Как я понял, он решил странствовать с перелетными птицами. Последним утром старательнее обычного прибрал свою планету. Он заботливо прочистил действующие вулканы. У него было 2 действующих вулкана. На них очень удобно по утрам разогревать завтрак. Кроме того, у него был еще 1 потухший вулкан. Но, сказал он, мало ли что может случиться, поэтому он прочистил и потухший вулкан тоже. Когда вулканы аккуратно чистишь, они горят ровно и тихо. Ваше Величество, могу ли я вас спросить? Повелеваю, спрашиваю. Ваше Величество, чем вы правите? Всем. Уже 54 года я живу на этой планете, и за все время мне мешали только 3 раза. Первый раз 22 года тому назад. Ну, ко мне откуда-то залетел майский жук. Может быть, этот человек и нелеп, но он не так нелеп, как король или, например, телец. В его работе все-таки есть смысл. Когда он зажигает свой фонарь, как будто рождается еще одна звезда или цветок. Когда он гасит фонарь, как будто звезда или цветок засыпают. Прекрасное занятие. Это по-настоящему полезно, потому что красиво. И поравнявшись с этой планеткой, он почтительно поклонился фонарщику. У людей еще не хватает времени что-либо узнавать. Они покупают вещи готовыми в магазинах. Но ведь нет таких магазинов, где торговали бы друзьями. И потому люди больше не имеют друзей. Если хочешь, чтобы у тебя был друг, приручи меня. А что для этого надо сделать? Надо запастись терпением. Сперва сядь вон там, поодаль, на траву. Вот так. Я буду на тебя искоса поглядывать, а ты молчи. Слова только мешают понимать друг друга. Но с каждым днем садись немножко ближе. Лучше приходи всегда в один и тот же час. Вот, например, если ты будешь приходить 4 часа, я уже с 3 часов почувствую себя счастливым. И чем ближе к назначенному часу, тем счастливее. В 4 часа я уже начну волноваться и тревожиться. Я узнаю цену счастья. И если ты приходишь всякий раз в другое время, я не знаю, в каком часу готовить свое сердце. Нужно соблюдать обряды. А что такое обряд? Это тоже нечто давно забытое. Нечто такое, от чего один какой-то день становится не похож на все другие дни. 1 час на все другие часы. Вот, например, у моих охотников есть такой обряд. По четвергам они танцуют с деревенскими девушками. И какой же это чудесный день, четверг. Я отправляюсь на прогулку и дохожу до самого виноградника. А если бы охотники танцевали, когда придется, все дни были бы одинаковые. Я никогда не знал бы отдыха. Так маленький принц приручил лиса. И вот настал час прощания.
Я буду плакать о тебе. Ты сам виноват. Я ведь не хотел, чтобы тебе было больно. Ты сам пожелал, чтобы я тебя приручил. Да, конечно. Но ты будешь плакать. Да, конечно. Значит, тебе от этого плохо. Нет, мне хорошо. Вспомни, что я говорил про золотые колосья. Пойди взгляни еще раз на розы. Ты поймешь, что твоя роза единственная в мире. А когда вернешься, чтобы проститься со мной, я открою тебе один секрет. Это будет мой тебе подарок. Маленький принц пошел взглянуть на розы. Вы ничуть не похожи на мою розу. Вы еще ничто. Вас никто не приручил, и вы никого не приручили. Таким был прежде мой лис. Он ничем не отличался от 100 тысяч других лисиц, но я с ним подружился, и теперь он единственный в целом свете. Розы очень смутились. Вы красивые, но пустые. Ради вас не захочется умереть. Конечно, случайный прохожий, поглядев на мою розу, скажет, что она точно такая же, как вы. Но мне она одна дороже всех вас. Ведь это ее, а не вас я поливал каждый день. Ее, а не вас, накрывал стеклянным колпаком. Ее загораживал ширмой, оберегая от ветра. Для нее убивал гусениц, только 2 и 3 оставил, чтобы вывелись бабочки. Я слушал, как она жаловалась и хвастала. Я прислушивался к ней, даже когда она умолкала. Она моя. И маленький принц возвратился к лису. Прощай! Прощай. Вот мой секрет. Он очень прост. Зорко одно лишь сердце. Самого главного глазами не увидишь. Самого главного глазами не увидишь. Повторил маленький принц, чтобы лучше запомнить. Твоя роза так дорога тебе потому, что ты отдавал ей всю душу. Потому что я отдавал ей всю душу. Повторил маленький принц, чтобы лучше запомнить. Люди забыли эту истину, но ты не забывай. Ты навсегда в ответе за всех, кого приручил. Ты в ответе за твою розу. Я в ответе за мою розу. Повторил маленький принц, чтобы лучше запомнить. Миновала неделя с тех пор, как я потерпел аварию. И слушая, я выпил последний глоток воды. Да, сказал я маленькому принцу. Все, что ты рассказываешь, очень интересно, но я еще не починил свой самолет. Мне тоже хочется пить. Пойдем поищем колодец. Я устал и развел руками. Что толку наугад искать колодцы в бескрайней пустыне? Но все-таки мы пустились в путь. Долгие часы мы шли молча. Наконец стемнело, и в небе стали загораться звезды. От жажды меня немного лихорадило, и я видел их будто во сне. Мне все вспоминались слова маленького принца. Значит, и ты тоже знаешь, что такое жажда? Вода бывает нужна и сердцу. Я не понял этого, но промолчал. Я знал, что не следует его расспрашивать. Он устал, опустился на песок. Я сел рядом, помолчали. Как странно. Тут все приготовлено. И ворот, и веревка, и ведро. Маленький принц засмеялся, тронул веревку, стал раскручивать ворот. И ворот заскрипел, точно старый флюгер, долго ржавевший, в безветрие. Слышишь? Мы разбудили колодец, и он запел. Я боялся, что он устанет. Я сам зачерпну воды, тебе это не под силу. Медленно вытащил я полное ведро и надежно поставил его на каменный край колодца. В ушах у меня еще отдавалось пение скрипучего ворота. Вода в ведре еще дрожала, и в ней дрожали солнечные зайчики. Мне хочется глотнуть этой воды. Дай мне напиться. Я понял, что он искал. Я поднес ведро к его губам, он пил, закрыв глаза. Это было как самый прекрасный мир. Вода эта была непростая. Она родилась из долгого пути под звездами, из скрипа ворота, из усилий моих рук. Она была как подарок сердцу. Когда я был маленький, так светились для меня рождественские подарки. Сиянием свеч на елке, пением органов в час полночной мессы, ласковыми улыбками. На твоей планете люди выращивают в одном саду 5000 роз и не находят того, что ищут. Не находят. А ведь то, чего они ищут, можно найти в одной единственной розе. В глотке воды. Да. Но глаза слепы. Надо искать сердцем. Я выпил воды, дышалось легко. На рассвете песок становится золотой, как мед. Моя звезда очень маленькая, я не могу тебе ее показать. Так лучше. Она будет для тебя просто одна из звезд. И ты полюбишь смотреть на звезды. Ведь они станут тебе друзьями. И потом я тебе кое-что подарю. И он засмеялся. Ах, малыш, как я люблю, когда ты смеешься. Вот это и есть мой подарок. Это будет как с водой. Как так? У каждого человека свои звезды. Одним тем, кто странствует, они указывают путь. Для других это просто маленькие огоньки. Для ученых они как задача, которую надо решить. Для моего дельца они золото. Но для всех этих людей звезды немые.
А у тебя будут совсем особенные звезды. Как это? Ты посмотришь ночью на небо, а ведь там будет такая звезда, где я живу, где я смеюсь. И ты услышишь, что все звезды смеются. У тебя будут звезды, которые умеют смеяться. И когда ты утешишься, в конце концов, всегда утешаешься. Ты будешь рад, что знал меня когда-то. Ты всегда будешь мне другом. Тебе захочется посмеяться надо мной. Иной раз вот так ты распахнешь окно, и тебе будет приятно. И твои друзья станут удивляться, что ты смеешься, глядя на небо. А ты скажешь им: да-да, я всегда смеюсь, глядя на звезды. И они подумают, что ты сошел с ума. Вот такую злую шутку я с тобой сыграю. Вам, кто тоже полюбил маленького принца, как и мне, это совсем-совсем не все равно. Весь мир становится для нас иным от того, что где-то в безвестном уголке вселенной барашек, которого мы никогда не видели, быть может, съел незнакомую нам розу. Взгляните на небо и спросите себя, жива ли та роза, или ее уже нет. Вдруг барашек ее съел, и вы увидите, все станет по-другому. И никогда ни один взрослый не поймет, как это важно. Вам спасибо. Приезжайте, что-нибудь еще почитать. Что-нибудь новое Спасибо изменится. большое. Что-нибудь новое. Спасибо большое. Очень огромное